А родителям туда, по-моему, не надо ходить. Знаешь, Люка, разбирайся в своих делах сама. Не надо туда предков вмешивать. Угу, ладно. Давай. Мама! Мам! Юля! О! Господи, ну где ты была? Сейчас же домой. Ну куда ты делась? Юленька. Давайте восклицать, друг другом восхищаться. Высокопарных слов не надо опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви счастливые моменты. Подтолкните, ребят. Давайте горевать и плакать откровенно, то вместе, то поврось, а то попеременно. Не надо придавать значения злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтобы, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем друг другу потакая, тем более, что жизнь короткая такая.